Недорого ценю я громкие права, о коих ни одна кружится голова. Я не ропщу о том, что отказали боги мне в сладкой участи оспоривать налоги или мешать царям друг с другом воевать. И мало горя мне, свободна ли печать морочит олухов, или чуткая цензура в журнальных замыслах стесняет балагура. Все это, видите ли, слова. Слова, слова. Иные лучшие мне дороги права. Иная, лучшая потребна мне свобода. Зависеть от царя, зависеть от народа. Не все ли нам равно? Бог с ними. Никому отчета не давать. Себе лишь самому служить и угождать. Для власти, для ливреи не гнуть ни совести, ни помыслов, ни шеи. По прихоти своей скитаться здесь и там, дивясь божественным природа красотам и пред созданиями искусств и вдохновения. Трепеща радостно в восторгах умиления, вот счастье, вот права.